Трасса М1, 343 километр. Здесь тоже ранее покрасили мост. Но бетонные конструкции рассыпаются. И получается, они красят непрочное. Основание даже не отремонтировав и не выровняв. Никаким образом. Видно, что они красят даже открытую арматуру. Просто чтобы снизу из машины в движении не было. Видно, что бетон сыпется. В таком состоянии опоры, металлические накладки, все эти мосты разваливаются настолько быстро, что их даже не успевают их штукатурить и красить ради показухи.